Добрый день! Сегодня мы приехали на обзор квартиры однокомнатной, расположена на Гараево, это где ферма. Однокомнатная студия, почти как двушечка, укомплектованная с обогревом полов. Мы зашли сразу в прихожую, пройдем посмотрим. Здесь у нас кухня, духовой шкаф, кондиционер. И пойдем в спальню, посмотрим. Чистенько, уютненько, большая двуспальная кровать и балкон. Балкон мы пройти не можем. Так что это можно даже поболтать. Видео создаем для группы ВКонтакте. Заходите по номеру телефона, в поисковой строке набирайте. Подписывайтесь, будете знать все новинки.